Здравствуйте. С вами передача "Садовница по-новому" и я ее ведущий Сергей Коженевский. Сегодня мы поговорим об истоках садоводства и коснемся опять темы шести соток и что мы можем сделать на них. Если бы 30 лет тому назад мне сказали, что я сейчас так буду увлекаться садоводством, цветоводством, путешествиями, петрологией, поиском интересных мест, я, наверное, просто бы, ну, просто засмеялся. Почему? Потому что каждый человек не знает, что с ним может случиться в будущем. И все наше новое, чаще всего, оно исходит из прошлого. В детстве моя бабушка занималась цветами, собирала коллекции. Я посмотрел только на это и не думал, что наступит время, когда точно так же я начну ну, создавать свой сад, собирать коллекции цветов, растений, все это глубоко изучать и получать от этого удовольствие, Ну и, конечно же, получать эстетическое удовольствие от своего сада. Уже в прошлой передаче мы рассказывали, как здесь на этом участке начинался сад. Начинался он с пустого места, то есть вот был э, луг, переходящий в болото, вот, который достался мне как участок, на котором я должен был развить садоводство. И когда я сюда приехал, то все соседи мне говорили, что Романыч здесь ничего не растет. Ну, собственно говоря, терпение, труд, знания и предыдущие опыты и умения, они позволяют создать прекрасный сад. Это точно так же, как садоводство в прошлом создавалось обычными, чаще всего, обычными энтузиастами, людьми разных профессий. Ну, когда мы были в детстве, то в нашей школе существовал э, кружок цветоводства, вот вела его э, учитель ботаники, ну и наших ребят заставляли на этом участке работать. И я был очень удивлен, когда мы приходили, нам давали лопаты, что очень много парней не умеют копать даже землю. Не то чтобы там понимать, что они там делают. Вот. Участок был очень красивый в этой школе. В основном там выращивали астры. И что самое интересное, что этот учитель э, или учительница занималась селекцией. Она выбирала лучшие растения, скрещивала их между собой. И вот эти астры ее были самые наилучшие э, в городе. И вот эта вот память тоже осталась о нем, о простом учителе, который мог создать такое красивое место. Вот. Но чаще всего, когда мы там работали, мы от учителя труда слышали, там, если мы что-то делали неправильно, он нам говорил, «Эй, вы, юные мичуринцы!» То есть имя Мичурина Ивана Владимировича, оно ассоциировалось с тем, что что-то там э, производят непонятное, что и приводит к каким-то не очень хорошим результатам. Был период, когда имя выдающихся селекционеров, ну вот как, например, Ивана Владимировича Мичурина было покрыто, во-первых, тайной, чем он занимался, ну а второе, как бы говорили, что ты там, юный Мичуринец, сделаешь, если у тебя ничего не получается, значит, ты, типа, следуешь учению Мичурин. И вот уже в взрослом возрасте я решил разобраться с историческими, можно сказать, фактами, вот, с именами, поднять и найти литературу по, про Ивана Владимировича Мичурина, про Вавилова про селекционеров, таких известных селекционеров, как Лютер Бербанк, которые изменили ну, практически мир садоводства и создали огромное количество растений. Могу сказать, что путь был трудный. Почему? Потому что литературы на эту тему достаточно мало. Вот. И для того, чтобы ее изучить, необходимо было время, литература, ну и желание все это, все дело изучить. То есть, ну, на рынке можно, конечно, купить большие, толстые такие фолианты. Вот я потом, сегодня мы покажем эти фолианты. Я принес несколько редчайших книг сюда, которые мне удалось купить на букинистическом рынке, ну, и через интернет. Вот, вначале я как бы приобрел литературу, такую как, имеющую отношение, как помология Семиренко. Я думал, что она была написана при его жизни. Оказалось, она была только издана в 60-х годах, и большинство людей не знает, по каким причинам, например, это было сделано. Если он в 20-м году был убит, Лев Платонович Семеренко, а помология выходит в 60-м году, ну, это какой-то там, так скажем, интересный момент. Потом мне удалось приобрести самый большой фолиант, выпущенный о Мичурине. это итоги 60-летних его работ тоже, который был издан Академиям наук, что оказывается Иван Владимирович был академиком, и мне вот это все как-то так тоже. Думаю, простой человек, э -э -э слесарь, работающий на железной дороге, вдруг становится академиком. Это ну, как-то так даже в наши годы это достаточно сложно. Вот. И я добрался до начала его, э -э до начала его публикации и истоков. То есть для того, чтобы понять сейчас современный сад, необходимо знать истоки всей этой плодоводческой науки или садоводческой науки. Ну и понятно же, что нужно а, иметь а, документы. В 19 веке огромное количество людей занимались тем, что ездили по миру вот и для богатых людей, или для академических различных учреждений собирали растения во всем мире. То есть коллекционирование растений и поиск новых растений на разных континентах было, ну можно сказать, побудительным мотивом развития всего ну, садоводства, цветоводства и биологии в целом. И вот когда Огромное количество растений было найдено на разных континентах конечно же возникла мысль как эти растения приспособить к росту в различных других частях света Ну и возникла целая, целая наука, которая ну как бы питала или которая питалась умами многих прогрессивных на тот момент деятелей которые хотели, ну многие из них, которые хотели продвинуть ряд южных э, растений на север э, или же подружить э, растения континента Африки, например, с Америкой и так далее. И когда накопилось огромное количество фактического материала, должны были быть люди, которые сделали бы э, прорыв, которые смогли бы акклиматизировать растения, натурализировать их в садах и помочь им зажить новой жизнью ну как бы в новых садах. Для этого, были, для этого создавались ботанические сады, в которые э, вот эти охотники за растениями отправляли все свои интереснейшие э, находки. И вот на рубеже этих веков э, великие ученые того времени, Чарльз Дарвин, опубликовал свою теорию. Э, суть теории все ее знают, обычно все говорят... Суть теории, что это происхождение человека из обезьяны. На самом деле он открыл или подтвердил фактами движущие силы эволюции. То есть каким образом растение развивается, каким образом оно переходит с континента на континент, как на континент, как изменяются растения. Показал роль изменчивости в создании ассортимента. И те люди, которые смогли оценить его э, труды, они сразу начали заниматься, активно начали заниматься практической работой, э, создавать новые виды растений. Например, сам Лютер Бербанк создал около 600 новых видов растений. Вот. Он э, практически подошел к новому видообразованию путем скрещивания растений. Были открыты ряд законов, которые позволили практикам всего мира подойти к цветоводству, садоводству по-новому. Если раньше бессознательно происходил выбор ну, как бы новых или будущих поколений растений, то есть люди высевали огромное количество растений, видели в них отличия, выбирали лучшее, переносили их в свои сады, и таким образом вот, появлялись новые сорта, появлялись новые виды, то теперь уже появился механизм или аппарат, с помощью которого можно было создавать новые виды растений. Или же создавать новые разновидности растений, скрещивая отдаленных родственников, найденных на разных континентах. То есть был получен практический может, материал, с помощью которого начали производиться множество экспериментов. Первые те, кто с этим работал, тот же тот же Дарвин, откры, открывший закон, свой закон, тот же Лютер Бирбанк, они очень сильно критиковались церковью. Многие из них даже были осуждены церковью, потому что они занимались крещением растений и деревьев, которое запрещалось церковью. Развивалось и учение о движущих силах эволюции, появились новые знания в генетике, и в начале, в начале 20 века победила теория корпускной генетики, суть которой заключается в в том, что генетика определяется определенными частицами, генами, которые формируют весь облик живого организма. До этого говорили о разных видах плазмы, перетекающей из растения в растения, о разных других силах, и эти силы обычно были божественного происхождения. Ну и, собственно говоря, в начале 20 века создавались все условия, чтобы садоводство можно было вести по-новому. В это время в Англии стали формироваться подходы, как создавать промышленные, промышленные сады. Вот. Дело в том, что большие деревья в садах, которые выращивались ранее, они были надежные, жили очень долго, но они давали недостаточное количество Плодов растущей промышленности, или же они были такими, за которыми трудно, трудно ухаживать. Необходимо было создать новые подходы в садах, то есть, чтобы экземпляры растений в садах были, как две капли воды, похожи на их ближайших родственников. Потому что садоводство, ну, мы уже говорили, велось каким образом? Что кто-то шел в лес, где росли яблони, груши, в тех местах, где есть широколистные леса, находили хорошие экземпляры осенью, когда видели их плоды. Ну и уже знали, каким образом. Или откапывали поросль, или же переносили э, череночки и прививали на поса ранее посаженные деревья, либо уже высаживали эти деревца в целом, и так создавали свои сады. Было огромное количество, так скажем, найденных... Э, энтузиастами сортов которые получали названия по местности или по имени э, того кто их нашел но все эти но ну, насаждения они все были ну разноплановыми и они давали не одинаковые например плоды как сейчас например мы видим приходим в магазин стоят аккуратные ящички в которых лежат одинакового цвета и практически одинакового размера плоды, что связано с промышленным производством сегодняшнего дня. Тогда же это были, у каждого был свой сад, в котором росли плоды, которые в основном потреблялись или в свежем виде, либо сохранялись некоторое время в, ну, например, в подвалах или же в специальных снеговых ямах, для того, чтобы можно было сохранить эти плоды как можно дольше и и вот таким вот образом таким образом стали думать о том, как создать сады и вот великий э, наш ученый э, Николай Иванович Вавилов, который практически объездил весь мир и он единственный из наших ученых, кто побывал у Лютера Бербанка и увидел его методику селекции и размножения растений с этой практикой он вернулся в Советский Союз и стал искать э, если такие же ученые ну, у нас, на родине, вот. ему удалось, можно так сказать, открыть Мичурина. И Николай Иванович Вавилов побывал у Мичурина в, в саду, увидел, насколько интересны у этого оригинатора его материалы. И на основе его вот этого сада, а потом и питомника, стали создаваться да, сады в советском. Союзе учение Мичурина в дальнейшем было использовано не совсем правильно, то есть политические силы решили использовать труд этого мощного деятеля, можно сказать, человека, создавшего самого себя и создавшего огромное количество растений, не имеющих профессии ни ботаника, ни биолога, а человека, который занимался просто прикладной механикой на железнодорожной станции и был очень увлечен садоводством, но занимался, можно сказать, теоретическими основами скрещивания растений из разных мест, поиском подвоев и специальных, можно сказать, и специальных привоев для того, чтобы растения передвинуть на север. Занимался акклиматизацией и созданием того, что, можно сказать, называется современный, современный сад. Когда, когда стали создаваться вот эти уже перспективные сады, они стали создаваться на основе новых сортов. Эти новые сорта получались путем скрещивания разных интересных форм и создания образцов, которые могут жить в той или иной местности. И суть учения Мичурина заключалась в том, чтобы найти свои сорта для своей местности, которые будут э, наиболее плодоносны, которые будут наиболее выносливы. Вот. И эта практика позволила далеко на север э, передвинуть сады. Это было новое. То, что в Саратовской области жил такой ученый в городе Козлове, который заложил основы, как... Нужно формировать сады. Вот это было первое движение, можно сказать, вперед. В то же время, когда формировались сады, и было потребности в новых фруктах и там и овощах, необходимо было подтянуть промышленность для производства таких инструментов, которые успевали бы для. Ну, Обслуживание этих садов, потому что э, стремянки, ящики, какие-то платформы не, не могли обеспечить работающих в саду всем, всем прогрессивным инструментарием, который позволял бы обеспечить работу в саду очень. Ну или простую работу в саду. Работа в саду была тяжелой. Ни, ни один из последователей, ни Лютера Бербанка, ни Мичурина э, его его сыновья, не. Не стали продолжать э, их работу, э, потому что эта работа достаточно была сложная физически и так далее. Поэтому необходимо было продумывать, какими методами и как ухаживать за садами, чтобы работа была более простая. В это время некоторая промышленность, э, например, в Германии изобрела универсальные ножницы. Компания, такая компания Лёва, изобрела универсальные ножницы, которые подходили практически для всех видов работ, не только в саду, но и в производстве. Вот. Эти ножницы, так можно сказать, покорили весь мир. Следующим действием было создание различного инструментария, точно такого же, это компания Фелка изобрела универсальные, универсальные, секаторы с вечными алюминиевыми ручками, которые позволяли, э, тоже, э, позволяли очень эффективно э, работать в садах. Промышленность э, не успевала производить э, надежные инструменты. Ну, как бы производились простейшие лопаты. И только в последние годы, э, когда Возникли технологии промышленных садов, массового выращивания различной продукции. Появились инструменты, которые позволяют уход за растениями сделать простым, легким и удобным. В 60-х годах изменились технологии в производстве садовых пил, которые дают ровный и чистый срез. Появились различные секаторы с удлиненными ручками, появились сучкорезы с удлиненными ручками, появились телескопические э, секаторы, появились средства опрыскивания не, не только ручные, но и электрические и моторизованные. Появилось большое количество аккумуляторных пил, которые позволяют э, техно работу в саду сделать простой э, и надежной. Э, после Великой Отечественной войны были разработаны основы создания садов на клоновых подво подвоях. То есть научились выращивать деревья разной величины, вот, используя разные подвои. То есть та задача, которую ранее решали многие великие садоводы, сделать растения в массе похожие друг на друга и быстро их размножить, реализовалась. Появились сада на полукарликовых подвоях, на карликовых подвоях, появились технологии выращивания шпалерных устройств, появились новые, новые виды шпалер, подвязчиков. То есть развитие садоводства очень сильно повлияло на развитие нового инструмента. Ну и наша цель ⁇ знакомить вас с инструментом, знакомить вас с новыми технологиями в садоводстве, знакомить вас с новыми приемами ухода за садами. Вот, для того, чтобы труд в саду сделать более эффективным, полезным и более приятным. На этом все. Далее будет еще более интересно. Смотрите нас на телеканале 6 соток, а с вами был садовый эксперт Сергей Коженевский.